Последнее слово Дедала. Заключительный монолог из ненаписанной пьесы. Да, это я, Дедал. Пред вами, стариком бессильным, стою и говорю. Наветом злостным, обвиненный в зависти и мести, я край родной покинул. Да, сбежал. И Минос, Крита, царь, своей суровостью известный, меня и приютил, и в час нелегкий поддержал. Да, незавидна участью изгоя, но я ведом был лучезарною зарей, жил в строгом соблюдении закона и вдохновляем был свободой и мечтой. На Крите острове мой сын Икар родился. Отрада глаз и продолжатель дел моих, он словно солнце свет надеждой мне явился. И я растил его в гармонии, в любви. Я часто сыну говорил: Икар, не плачь и не сдавайся. И даже если в спину нанесут удар или оболгут из-под тишка, собою оставайся, не поддавайся злобной темноте. Икар. Я обучал его идти всегда вперед и создавать наперекор всему. Да, я был словно одержим и формами, и смыслом, и торопился полно воплотить всю дерзновенность мысли, отчет давая только Зевсу одному. Во всем стремясь к вершинам совершенства, я не давал покоя сердцу и уму. И только в радужных мечтах моих хор ангелов в безудержном блаженстве, в почтении склонясь, хвалу пел созданному мною легкому крылу. Так в безутешном, сумрачном изгнании шли годы.
Но, наконец, день радостный назначенный настал. С Икаром вместе на заветных, быстрых рукотворных крыльях бежали мы в далекую, свободную Сицилию. Каков итог побега? Сына смерть. И вот теперь ответьте же мне, боги, для чего забрали вы любимого Икара? И для чего меня лишили счастья навсегда? Неужто такова цена большого дара, которым наделен был ваш слуга, Дедал? Теперь уверен, что итоги всех трудов моих – открытия, скульптуры, лабиринты не стоят ничего. Лишили вы любви сыновней. Но что это? Быть может, я ослышался? Нет, вы мне говорите квиты, но в чем? Я чист пред вами, боги, ведаете вы. Италос, ученик, и сын бесстрашный мой, Икар, теперь плывут спокойно по бесстрастной лете. Все кончено. Дедал не верит больше в страшные приметы. Врата открыл передо мной безжалостный Тартар. Что ж, боги, пусть для вас я жалкий раб. Сегодня сам себе и бог я, и палач, и суд пристрогий. Стена нечетна. Суетно, убоги. Все. С моего лица навек исчез и призрачный намек улыбки. И предпоследний жизни миг безрадостен. Теперь тяжел мой взгляд. Цена нелепа. И сына. И ученика на плаху славы. Вечности ошибку Дедалу не исправить. Как ужасно осознать всю хладнокровную тщету прошедшей жизни. И если, боги, это ваша медь, я все же крикну на своей же горькой и нелепой тризне.
Быть может, кто расслышит и поймет, что я здесь, я взываю. Пусть попытка выглядит нелепо, глаза Фемиды вечно были слепы. Но боги, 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 я кричу, вы слышите, вы слышите, вы слышите? Над всеми вами тоже суд вселенский есть. И вы же знали, что племяннику я смерти не желал. Смерти не желал. Смерти. Сорвался в пропасть сам. Беспечный, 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 беспечный. Теперь смотрите, потирайте руки и радуйтесь. Здесь, перед страшной бездной, стоит несчастным стариком, когда-то дерзновенный, великий и ужасный. Сын земли, Дедал. Вершите, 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 вершите.